На днях Аслан Джани проводил совещание с главами администрации городов и районов. Насколько я поняла, главной темой вроде как была энергетика, но глава государства говорил на разные темы. В том числе приводил пример заселенности Сочи, близлежащего к Республике Абхазия, о том, что там 200 человек на 1 квадратный метр. У нас в Абхазии 28 человек на 1 квадратный метр. Правда, я не совсем понимаю, откуда такие статистические данные. В официальном доступе таких цифр нет, но да бог с ними, с цифрами. Сама тема, тебе как абхазу, когда ты ее услышал, как ты на это отреагировал? Что это в твоем понимании? О чем вообще пытается сказать президент? На этом интересном заседании президент, наверное, должен был услышать и услышал, надеюсь, не знаю, как он это интерпретировал, доклады с обеих глав. Ведь эти доклады говорили о проблемах, хотелось доложить о успехах, но почему-то при более детальном просмотре или прослушивании просматривались большие проблемы, то, что касается внутреннего. Но тут неожиданно закончилось это все рассказом о буксующем строительном буме на нашей территории от президента республики. Цифры, ты говоришь, приводил. Мне вообще как-то безразлично, правдивые это цифры, где он их взял, так ли это, да вообще какая мне разница, какими цифрами руководствуется мэрия Сочи, застраивая что-то, не застраивая. Я живу в другой стране, даже можно сказать ментально на другой планете. Я живу в одной из самых комфортных стран мира по соотношению плотности населения, количества населения к ее площади. В одной из самых лучших в климатическом отношении пояса, я имею в виду по географии. В одной из самых лучших, я не знаю, по обеспеченности, как бы мы с вами сейчас, может, глупость покажется, говорю, но разделим на нашу лень и поймете, о чем. По самой обеспеченной на душу населения потенциально республики, я имею в виду денежном обеспечении. И говорить о том, что нас сравнивают с соседними регионами, конечно, не всегда корректно сравнивать это так грубо напрямую. В городе Сочи огромном. Во-первых, Большой Сочи – это часть Краснодарского края. Краснодарский край, в свою очередь, естественно, часть большой России, огромной страны, в которой свои демографические процессы, связанные как с внутренними, так и с внешними миграционными потоками. На территории России Краснодарский край является одним из самых комфортных для заселения, для жилья и так далее. Сегодня он настолько насыщен уже прибывшими на постоянное место жительства, внутреннюю миграцию я имею в виду, что, насколько мне известно, прекращена прописка в городе Краснодар, например. Начинаются проблемы с размещением вообще по краю. Город Сочи традиционно является уже пренасыщенным таким населенным, скажем, мягкопунктом, где просто так что-то построить, просто так прописаться, это уже проблема. Во-первых, огромные цены на недвижимость. Во-первых, как и в любой урбанизированной, хаотично урбанизированной среде, там уже не идет речь, видимо, о комфорте населения, на комфорте горожан. Да, какие-то меры предпринимаются, но это все, заметьте, меры, принимаемые на скелете советского градостроения еще. Новый Сочи, понастроенный после советской власти, так скажем, именно в порядке хаоса, то адлерский стиль не просто так же появилось словосочетание. Так что о проблемах Сочи вообще нам сейчас говорить не нужно, нам надо о своих проблемах говорить. Когда президент страны говорит о таких вещах, так легко рассуждая о квадратных метрах, которые мы не вводим, вообще надо понимать, чем он, например, руководствуется, озвучивая количество населения, жившего здесь до войны, с чем он связывает эти недостроенные квадратные метры. Или, кстати, видимо, я так предполагаю, может, ошибаюсь, видимо, его сторонники, есть некоторые личности, что ли,
которые разделяют эту точку, что здесь не хватает 200, 300, 500 тысяч населения, чтобы как-то экономическая машина завелась, заработала. То есть я такие отсылки делаю. Здесь немножко, конечно, уже хочу оскорбить, попытаться и сказать, что это результат того, что у нас коммерсанты находятся в управлении страной. И руководствоваться только экономическими показателями в руководстве страны, поэтому другая планета наша страна, что свои проблемы, свои демографические процессы, своя боль, в конце концов, мы не можем оперировать, давайте общемировыми, скажу, экономическими терминами, понятиями. Может, сейчас как-то расплывчато говорю, не хочу заводиться на эту тему. Ты сейчас немножко провокационный вопрос задала. Как может относиться вменяемый абхазец, примерно моих лет и старше, про меньший возраст не говорю, может быть, не прочувствовали эту боль сожительства с другими подавляющими вас народами, так дипломатично будем выражаться. Все, кто старше моего возраста и моего возраста, как могут это? Если ты вменяемый, ты не можешь это допустить ни в коем случае. Я своим детям не хочу или внукам пошел, чтобы они стали 17, а то и меньше процентами, потому что у нас экономические показатели, видите ли, отстают. В 30-х годах моя еще живая бабушка рассказывала, да и это не только 30-е, и большее количество времени, как действовал переселенстрой, я знаю не из черно-белых фильмов, а по рассказу своей родной бабушки, которая рассказывала, как это действовало. Когда я был еще ребенок, но это уже запоминалось, рассказы, как пострадавшие от селей в Сванете и Сваны переселялись в Пицунду и в Гагру. Больше негде было в Грузии их поселить, привозили их к нам сюда, в дикие места, как тогда говорили, Гагра и так далее. Может быть, кто-то забыл, как заселялась опустошенная махаджирством Абхазия, каким, тогда тоже пропаганда действовала, какая-никакая, какими статьями, какими вообще понятиями оперировали писари, их назовем, 19-го, начала 20 века, обосновывая необходимость заселить этот одичалый прекрасный край, как они называли. Это они писали о нашем с вами доме, как бы, напомню. А опустел он от чего, пролистнем историю чуть раньше, из-за войны и притеснений, которые устроили также, понятно, что не мы. Вот это все пропуская, все это помню, если вы образованный человек, если вы учились в школе в Абхазии, читали учебник истории Абхазии, значит, вы, наверное, не совсем кретин, чтобы не помнить этого и так спокойно об этом рассуждать. Я считаю, конечно, это недопустимо. Никаких 300-200 тысяч заселенных сюда, искусственно заселенных. Мы можем с вами этот вопрос еще раз мусоливать и дальше вспомнить. Я не адресую сейчас, кстати, это только администрации Бжания, нашу политику в отношении предоставления гражданства, получения зеленых наших родных паспортов. Там же проблемы общеизвестные. То есть эти искусственные миграционные процессы, они происходят. Самое интересное, что в Республике Абхазия образца 22-23 года, сейчас уже вот дальше развивает эту мысль, мы не можем свободно разговаривать, говорить о правах местного населения коренного. Я говорю про абхазцев. О правах абхазов. Что мы противные, не потому что мы все тут захапали, как нам говорят, заняли, дышать не даете другим народам, это смешно вообще обсуждать, потому что больше 90% из погибших в войне 92-93 годов это были абхазцы. Кто бы что там ни болтал, мы теряли своих братьев, дядь и так далее. Мы это завоевали не только в этой войне. Жить здесь мы завоевали право. Мы не просили, мы не купили, нам не подарили. Нам это подарил только Всевышний. Соответственно, всю жизнь с тех пор мы боремся только за то, чтобы жизнь здесь спокойная, чтобы от нас все отстали, оставили нас в покое. Это мы сражались и во Вторую мировую войну, кстати, не спрятавшись ни за чьи спины. В Первую мировую войну
Это мы, которые еле-еле голову подняли после махаджирства, уже ушли сотни людей сражаться, там снискали славу. Я не говорю уже о Кавказской войне, просто изменивший ход истории не только в нашей стране, но и на Северном Кавказе, сделавший нас такими, кем мы остались сегодня, балансирующими на грани исчезновения народа. Не только мы. Рядом убыхи, которых уже нет, шапсуги, которые еще более в худшем положении, чем мы. О таких вещах надо думать, наверное, рассуждая о миграционной вообще политике в нашей стране. О каких других вещах можно рассуждать, я не представляю. Ислам Георгиевич, пользуясь случаем, хочу к вам обратиться. Мы от фонда, я говорю вам-то сейчас, направили в парламент и к вам, в администрацию в частности, сейчас поймете, о чем я, письменный вариант стратегии. Письменный почему уточняю, потому что у нас в основном говорильня была все эти годы. Мы в ответ в пику, с опозданием в несколько лет, в пику грузинской стратегии государственной взаимоотношений с народами Северного Кавказа, тоже хитрый такой документ, мы свою расписали, направили вам в администрацию, направили предложение по работе с диаспорой, нашей диаспорой, абхазской, живущих в Турции, Иордании, Германии, Сирии, там по миру разбросан. Мой вот к вам вопрос, сейчас отвлечемся от Сочи, по более значащим для нас вещам. Где ответ? Где хоть одно действие за ваше время правления касаемо политики репатриации? Хоть одно заседание, посвященное возвращению наших братьев домой. Вы же ментально, многие из нас, чего греха таить, мы же их отрезали у себя в голове. Все это турки. Мы мерзавцы с вами-то. Я первый мерзавец. Если я так начинаю думать относительно своего народа, большая часть живущая где-то там за морем, мне не важно, как они думают, они могут заблуждаться, они могут устать в пути домой. Но я ихний дом, вы, Аслан Георгиевич, ихний дом, вы ихний брат, вы их должны позвать домой. А дом находится здесь. Раз вы живете здесь, а не там, ваша обязанность сохранить этот дом в целостности, пока твой брат не вернется. Блудный сын или как хотите назовите. Вот такие грустные мысли навевают, вот такие легкомысленные выражения насчет сочинской статистики строительства. Еще раз повторю, нам недопустимо размышлять такими категориями. Наверное, я это все-таки с извинением спешу на свое такое, конечно, ангажированное мнение. Надеюсь, что имеет место просто банальное заблуждение. Наверное, слишком прислушались к экономистам. Наверное, надо больше слушать историков, сотрудников нашего госуниверситета, сотрудников разных научных ведомств, в конце концов, ветеранов не войны даже, а народно-освободительного движения, которые все это расскажут воочию, как это происходило и чем это закончится, соответственно. Если они знают и помнят, что было, они вам легко предскажут, что будет. Точно такими же терминами вы почитайте статьи столетней давности 20-х, 10-х годов 20 века. Там просто стиль чуть-чуть измените цифры. Это речь идет об одном и том же явлении. Заселение Абхазии. Военный пишет о военной необходимости. Какой-то там экономист забыл фамилию, как необходимо, какими племенами, казаками, крестьянами с глубинки России заселять. Вот здесь делать то-то, все. Вас нету, абхазцев. Вы всем мешаете. Грузинам мешали, русским теперь мешаете. Россиянам, давайте уточним, там все-таки тоже не держусь. Мы всем мешаем. Земля хорошая, прекрасная, но мы мешаем. Никак не подохнем, никак не переселимся, никак не определимся. Почему абхазец должен помогать решать этот вопрос иностранцам, извините? Я хочу напомнить, в 6-м созыве, может, не очень любимом кем-то, наверное, съезд за что, конечно, но была принята одна очень интересная статья, ряд статей, вернее,
дополняющих Уголовный кодекс республики относительно наказания, которое следует за действиями или призывами, даже действиями, изменяющими форму нашего государственного устройства, как-то влияющими на наш суверенитет и так далее, и так далее. Сейчас буквально не могу воспроизвести, легко можно найти. Это уже действующие статьи. То есть даже, понимаете, сегодня это просто досужие, может быть, разговоры, там вот как в России, а как в Грузии, а как в Турции, а как в Дубае, какие квадратные метры. А завтра это станет уже конкретный план действий. Извините, тогда у меня уже сомнения, найдутся ли абхазцы, которые за ухо притянут к ответу того, кто это допустил. Надеюсь, что всегда найдутся. Слава Богу, абхазская демократия, надеюсь, отличается тем, от, допустим, это паршивой американской, что всегда найдется абхазец, который придет и в лицо скажет то, что должен сказать, особенно касаемо интересов Родины, любому правителю. Если надо, то не только скажет. В этом плане я полностью согласен и даже руководствуюсь словами Аслана Георгиевича образца 20-19 годов. В предвыборной программе мы его полностью разделяем его мнение, да власть не способна защищать интересы государства. Он объяснял, что надо делать, как эти интересы соблюдать, какими методами. Прекрасное пособие благодаря интернету сохранилось. И поэтому я так, может быть, нагло, простите за стиль, разговариваю. Но это цветочки по сравнению с тем, что может быть, если эта тематика не прекратится в этой интерпретации. Если на то пошло, мы можем... Не все же тупые кушают любые выпуск новостей Абхазии, абхазского телевидения. То есть те, кто задумаются и сложат 2+2. То есть вот этот разговор главы государства на общегосударственном заседании, я могу провести аналогии тогда непонятные с законом об апартаментах в той интерпретации представленной, с тематикой аэропорта, которая обо чем угодно, только не об аэропорте, с энергетикой, с постановлением признания судебных решений арбитражных судов и рядом еще документов из легендарной папки гармонизации. Сложив 2+2, я получу просто идеальный план колонизации Абхазии в юридическом, демографическом, миграционном смысле слова, который, собственно, вот происходит на моих глазах. Тогда, что я буду делать потом, это мы с тобой снимем потом передачу. Пока надо осознать масштаб проблемы, правильно? Поэтому прошу всех, в первую очередь тех людей, которые поддерживают данную администрацию. Они тоже абхазцы, это мои братья, у меня там все, большая часть моих родственников поддерживает Аслана Георгиевича. Он сам тоже абхазец. Я не верю, что он это говорит искренне, это заблуждается. Надо остановиться, ребята. Никто никогда не дошел до этого пути далеко. Есть еще нечто, что остановит любого. Любой митинг и революция покажется детским садом тому, кто этот закон нарушил. Абхазию беречь надо, а не дарить на подносе кому-то.